Друзья, я хочу познакомить вас с нашим уютным залом у камина, который находится в арт-пространстве «Винтаж». Это один из наших 3 залов, очень уютный, камерный, атмосферный. Площадь 25 квадратных метров. Здесь есть 2 зоны. Уютная зона рабочая с 3 столами, и здесь стандартно 8 стульчиков. Здесь можно проводить ваши мероприятия, мастер-классы, консультации с клиентами, нетворкинги, какие-то творческие встречи, а также отмечать праздники, например, отметить детский или взрослый день рождения, провести девичник или какую-то встречу со своими друзьями. Здесь у нас есть шкаф для хранения необходимых предметов. Это может быть интересно нашим постоянным арендаторам. У нас здесь проходят мастер-классы по живописи, вязанию, можно варить свечи, заниматься декупажем и другими интересными видами творчества. Также у нас здесь есть уютная мягкая зона, чайная. Здесь можно на диванчике отдохнуть со своими гостями после мероприятия. Затем можно сфотографироваться у такого винтажного камина со своими работами, либо просто провести такую красивую атмосферную фотосессию. Здесь у нас все необходимое для того, чтобы попить чайку: сахар, заварка, водичка. Вы можете принести свои угощения, те, которые вы любите, и отлично провести мероприятие. Отдельно хочу рассказать про освещение в этом зале. Его можно регулировать под ваши задачи. Можно создать яркий свет, подсветить рабочую зону для того, чтобы вам было комфортно. Если вы хотите какого-то уюта вечернего, можете выключить верхний свет, создать мягкое боковое освещение, включить гирлянды для того, чтобы отметить, например, день рождения детский или взрослый. Есть у нас также вот такой волшебный огонек, который создает атмосферу праздника. Вот такая верхняя гирлянда, которая очень нравится всем под Новый год. Под Новый год мы еще украшаем камин, тоже здесь подсвечиваем его. Ну и вот в чайной зоне тоже есть бра для уюта. Еще хочу сказать, что этот зал очень такой уютный, винтажный, не похожий на все другие. Многие предметы здесь созданы с любовью, своими руками, их можно рассматривать, любоваться и получить еще такое дополнительное эстетическое удовольствие. И вот здесь у нас такой наш лозунг: «Время для счастья сейчас, место для счастья здесь». Я думаю, что и вы, и ваши гости получат удовольствие от посещения нашего уютного зала у камина.